Посмотри, купила тебе Несквик. А зачем мне твоя маленькая баночка, если у меня есть большая? А Барби-то у меня с характером. Всем привет! Я Анна Оськина, и сегодня мы будем делать маленькую баночку Несквик и кружку с горячим напитком и зефирками. Судя по запросам, Несквик вы любите, и я тоже. Не знаю, как у вас, но у меня на улице уже холодно, и хочется все чаще укутаться в плед с чашечкой горячего какао, тем более с таким вкусным. Вкуснятина? А конфеток у тебя нет? Сейчас бы еще конфеток. Пока нет. Может, подписчики попросят и будут у тебя конфетки. Ставьте лайки, если вам нравится Несквик. Пишите в комментариях, что еще сделать и сделать ли для этой вредной Барби конфетки. И подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые видео уже завтра. А еще, дорогие друзья, хочу порекомендовать вам канал Ярмарка идей. На этом канале автор в своих мастер-классах показывает простые способы создания своими руками удивительных вещей, которые можно подарить своим друзьям и родным. И еще на канале каждую неделю проводится конкурс. Обязательно подписывайтесь, ссылка в описании под видео. Но переходим же скорее к мастер-классу. Беру коробочку Несквик и внимательно ее рассматриваю, как же она сделана. И сразу видно, что для работы нам понадобится желтая полимерная глина Фима. Беру кусочек пластики и катаю в шарик. Этот шарик катаю по поверхности и формирую длинный цилиндр. Накрываю цилиндр листочком бумаги и сверху расплющиваю лезвием. Либо можно это сделать линейкой. У меня получается вот такая форма, от которой я отрезаю два неровных края. И у меня получается уже заготовка для Несквик. Посмотрите, форма точно такая же, как в большой коробке. Можно еще чуток подровнять, если вдруг нож немножечко смазал края, но форма уже готова. В масштабе 1:6, а это масштаб кукол Барби и Monster High, высота коробочки Несквик должна получиться 2 сантиметра. Дальше опять внимательно смотрим на коробку. У нее есть крышка с бортиком и небольшой рельеф. Две выпуклые полоски сверху и снизу. Их нужно повторить. Чтобы эти мелкие элементы лучше держались и не отлетали, я использую гель, жидкую пластику. В данном случае он играет роль клея. Выдавливаю гель на крышечку и тоненькой кисточкой аккуратненько наношу гель на край коробочки. Раскатываю пласт такого же желтого цвета толщиной примерно 1 мм. Если получится тоньше, то можно тоньше. И от этого пласта вырезаю длинную тоненькую полосочку. И эту тоненькую полосочку аккуратненько приклеиваю на только что смазанный край коробочки. Лишний край полоски отрезаю, а стык аккуратно замазываю спицей. Эту полоску необходимо присоединить таким образом, чтобы получился небольшой торчащий бортик, как на настоящей коробке. После этого я коробочку запекла, чтобы удобнее было дальше работать и чтобы не повредить эту крышечку. Катаю из пластики тоненькую ниточку желтого цвета и присоединяю под крышкой коробочки. Между крышкой и этим выпуклым бортиком должен оставаться очень-очень тонкий зазор. Этот зазор можно сделать потом лезвием или ножичком, либо иголочкой. То есть удобнее сначала просто присоединить эту нить вплотную к крышке, а затем иголочкой аккуратненько протаранить зазорчик. Я это сделала канцелярским ножом. Если боитесь повредить и эту ниточку, то на этом этапе тоже можно еще раз запечь. Достаточно буквально 5 минут при температуре 110 градусов. Снизу нужно сделать точно такой же бортик. Смазываю гелем аккуратненько нижнюю часть коробочки и присоединяю эту тоненькую ниточку. Толщина нити получается точно такая же, как и сверху. И присоединить ее нужно с небольшим отступлением от низа коробки. Вот так в результате получается, и окончательно запекаю эту коробочку 30 минут при температуре 110 градусов. И я подготовила этикетку для Несквика. Скачать такой шаблон вы можете в моей группе ВКонтакте. Ссылка на шаблон в описании под видео и в первом комментарии. Итак, вырезаю шаблон и аккуратненько приклеиваю его к коробочке. Наношу каплю клея на коробочку, чтобы закрепить шаблон, чтобы он не отваливался.
И затем заклеиваю сзади уже саму упаковочку, саму этикетку. И, по-моему, получается самый настоящий Nesquik. Он точно такой же, как настоящий, только маленький. Но ведь нужно налить его в чашку. В этот раз я решила сделать красивую вытянутую чашку с узким донышком. Такую я еще не показывала на своем канале. Раскатываю пласт полимерной глины толщиной примерно 1 мм и беру деревянную заготовку. Ее можно взять от рукоятки какого-нибудь инструмента или от кисточки. На край этой деревянной палочки налепливаю полимерную глину. Затем отрезаю кусочек пластики толщиной 1 мм и заворачиваю этот край пластом. Лишнюю пластику отрезаю и замазываю место стыка пальцем. Подравниваю руками донышко и отрезаю лишнюю пластику, чтобы она не мешалась, а затем подравниваю верхнюю часть лезвием. Катаю тонкую нить из полимерной глины, загибаю ее крючочком, аккуратненько подрезаю и присоединяю к чашке. Получается довольно милая ручка. И в таком состоянии прямо на деревянной палочке отправляю запекаться и запекаю 20 минут при температуре 110 градусов. После запекания аккуратно снимаю чашку с деревянной заготовки. Иногда она снимается тяжело, поэтому нужно сильно надавливать. И прокручивайте деревянную палочку, чтобы она лучше отстала. Снимать лучше тепленькую. Когда она остынет, аккуратненько подшлифовываю края. Подшлифовываю дно, чтобы чашка хорошо стояла, если вдруг есть какие-то неровности. И подшлифовываю верхнюю часть, бортики чашки, чтобы они стали немножечко более округлые и чтобы приятнее было из них пить. После шлифовки протираю влажной салфеткой. Чтобы сделать какао, мне понадобится белая и шоколадная полимерная глина, ведь это шоколад и молоко. Смешиваю белую и коричневую пластику, чтобы получилась однородная масса и цвет какао. Добавляю немножечко геля к этой пластике, разминаю, чтобы стала она мягкой-мягкой, кладу на крышечку, наливаю сверху еще геля и размешиваю, пока она не станет похожей на густую сметану. И уже этот вкусный молочный шоколадный крем можно наливать в чашечки. Делать это нужно аккуратно, не торопиться, чтобы не испачкать края чашки. Так как масса у меня получилась густая, я даю время, чтобы она разровнялась. Пока она разравнивается, я делаю зефирки, маршмеллоу. Если честно, я люблю пить какао с зефирками. Мне кажется, что они дают такую молочную пенку сверху, когда растают. Очень уютно, вкусно и сладко. После того, как положила в какао зефирки, отправляю его еще раз запекаться на 30 минут при температуре 110 градусов. После запекания остается только покрыть лаком чашку, ведь чашка керамическая и блестящая, и с лаком этот эффект будет выглядеть очень красиво. В результате у меня получается очень уютный осенний набор: какао Nesquik и чашка горячего шоколада с зефирками. Мне очень нравится, как Барби сидит на диванчике, укрытая уютным пледиком с котятами, и кошка-пушинка под боком. Желаю вам всем теплой и уютной осени. Друзья, обязательно пишите в комментариях, что вы хотите, чтобы я еще сделала в следующих мастер-классах, и стоит ли нам сделать конфетки по заказу Барби. Новое видео уже завтра, поэтому подписывайтесь, чтобы не пропустить. И еще хотела сказать, что я помню про имена котят и еще выбираю их. Подождите еще совсем немножечко, и я обязательно вам все объявлю. Желаю вам всем творческих успехов, вдохновения и всего самого-самого наилучшего. До новой встречи!